Незаконных международных инвестиций в аннексированный Крым не будет. Об этом заявил председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Заявление оккупационных властей об инвестиционных проектах – это лишь попытки показать свою успешность. Но мир на это не согласится. Инвестиции в аннексированный Россией Крым под санкциями. Насколько они действенны и боятся ли их, выясняла наша Елена Статюк. Покупка недвижимости, кредиты и инвестиции в аннексированный Крым под запретом. Однако оккупационная власть приглашает инвесторов на полуостров. В январе российская пресса запестрела новостями. Ирландские бизнесмены готовы инвестировать в туристическую отрасль Крыма 100 миллионов евро. В Министерстве по вопросам временно оккупированных территорий говорят, доверять российским СМИ не стоит. Той фейковий, скажімо, прошарок інформації, який виходить з Криму, то він направлений на те, щоб по-перше, внутрішньому населенню, внутрішньої аудиторії повідомити про те, що санкції – це не страшно, а назовні продемонструвати, що є люди, які не приймають, скажімо, до уваги ті санкции. Под инвестиционными проектами оккупантов в Крыму пустые обещания, убежден председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Вспоминает, были уже обещания об итальянских вложениях в сельское хозяйство и израильских в энергетический сектор. Але всі ці декларації, які там озвучуються, вони завершуються нічим. Це говорить про те, що статусом окупованої території будь-які зусилля Москви і маріонеточної кримської влади, вони не будуть завершуватися успіхом. Міжнародні економічні круги і потужні бізнесмени всі будуть ігнорувати і далі Крим як територію, куди можна вкладати інвестиції. В парламентском комитете по иностранным делам объясняют, нужно на всех уровнях заявлять, что Крым – это Украина. А это резолюции ООН, иски Украины в международных судах, а также санкции. И они работают, говорит Анна Габко. В конце января Минфин США включил в новый санкционный список участников поставок турбин Siemens в Крым. Это два представителя Минэнерго России и директор компании, которая поставляла эти турбины. В июле прошлого года разгорелся скандал вокруг поставок в Крым российскими компаниями газовых турбин Siemens для запуска новых электростанций в обход санкций. Тогда в немецком концерне заявляли, что турбины должны были поступить в Краснодарский край, а не в Крым. Якщо б цей прецедент він був непокараним або був без належної реакції, я думаю, що тоді за Сіменсом ми побачили б інші величезні компанії. Хотя Siemens мог знать, куда именно направляются их турбины, предполагает депутат Павел Різаненко. По его словам, руководитель этой компании летает в Россию и выступает за снятие санкций. Я думаю, що ще б дієвіше було, якби під санкції попав хтось із людей в Сіменсі, які приймали певні управлінські рішення, тоді б це було ще дієвіше. Це був би прецедент, що можна, скажімо так, що несуть відповідальність не тільки якісь люди в Росії, які свідомо прийняли рішення. Но несмотря на санкции ЕС и США, на аннексированном полуострове до сих пор работает ряд международных компаний. Украина рассматривает меры против них, заявил министр иностранных дел Павел Климкин. В нашем распоряжении есть широкий спектр механизмов, которые мы можем использовать. Мы находимся в процессе поиска сбалансированного решения. Однако я пока не могу раскрыть детали, поскольку здесь требуется определенная конфиденциальность. В конце января Минфин США ввел новые санкции против России. В списке 21 физическое лицо и 21 российская организация. Это расширение санкций США, введенных еще в 2014 году, когда был аннексирован Крым и начались боевые действия на Донбассе. В июле 2014 года санкции ввел и Европейский Союз. Елена Статюк, Асан Эминов, Заман, АТР.